Всем здоров. Есть у меня вот такой самокат Midja 365. Взял я его у товарища у своего. Некоторое время я на нем катался, он был с пробегом 830 километров. Я на нем намотал до 1000. И у меня появился какой-то стук в подшипнике. Ну, мне кажется, что в подшипнике. Просто стук в колесе, не знаю, что это может быть. Когда едешь, он может издавать этот стук. Бывает издает, бывает не издает. Ну, то есть на люфты проверил подшипник, как такового нет. А при прокручивании рукой тоже нет. Если быстро рукой разгоняешь само колесо, тогда только появляется как бы такое пощелкивание какое-то. Но буду скрывать в ближайшее время. Там уже посмотрим, что это такое. Так, не знаю, на звук слышно, нет? Просто даже не знаю, подшипник это может быть или не подшипник. Попробую разобрать, потом смонтировать видео. И посмотрим, что там. В общем, поменял я два подшипника в мотор-колесе. Сейчас стал звучать, по-моему, как тише. Есть, конечно, ну, такой специфический звучок, но как по мне, это просто, ну, сам звук двигателя, как он работает. Электротехническая составляющая, ну и, скорее всего, какие-то другие там паразитные звуки. Ну, по подшипникам, по крайней мере, они новые. Что хочу сказать, что при замене подшипника, который со стороны питающего провода, когда вытащил, визуально дефектов нет, но есть люфты в подшипниках, это раз. И второе, то что подшипник со стороны питающего провода имел немножко посторонние звуки при вращении. Он как подклинивал вроде немножко и шумел. Подшипник, который со стороны свободной части, вот этой вот, он тоже имеет люфт, но звуков у него посторонних не было. Я вскрыл подшипник, который со стороны питающего провода. Дефектов вообще никаких не обнаружил, но прям звуки в нем посторонние были, как будто бы визуально дорожки беговые целые. Возможно, это что-то влиял сепаратор, потому что он при прокручивании издавал шум и бывало даже как подклинивал чуть-чуть. Не могу сказать, сколько бегают эти подшипники. Постараюсь там снять или приложить фотку, какие стояли. У них прям бешеный люфт осевой. Я не знаю, из-за чего так. И прямо так вот рукой берешь мотор-колесо влево-вправо, он слышно как люфтец. Сейчас поставил другие подшипники стоимостью по 120 рублей, самарские. Мне кажется, что качество хорошее. Других не было просто в наличии, да, больше 120. Были дороже, но у них не было крышки. С одной стороны только крышка, пыльник. И на самарских там прям на внутреннем кольце гравировка, на внешнем кольце гравировка. Ну, качественно сделанные подшипники. Ну, посмотрим, покатаюсь, что с этого будет. Ну, лучше было бы разобрать, может, я бы на тех подшипниках еще проехал бы достаточно, но мне вот этот звук не давал покоя, потому что я посмотрел где-то видос, что магнит может отклеиться. Я думаю, лучше обслужу, пока есть время. Ну а сам звук послушать, как работает.
Вот это первые фотки, это то, что было установлено. Я их вытащил и купил самарские. Вот такого плана. Размерность 32-15/9. Ну, просто, может, кому-то интересно будет. Не знаю, сколько пробегут и так далее. Посмотрю дальше, если